Что ж, пришло сейчас принять нашего пастора Сандея. Здравствуйте всем. Будьте благословенны, рады вас видеть. Я вижу Пересветова из Москвы с женой Ольга. Здравствуйте. Поприветствуем. Из Америки Куксенко, Валя и Андрея. Рады вас видеть. Они остались после годовщины. Ну что ж, до того, как мы будем принимать... Привет вам, принцип, между прочим, из... где я только что был. Да, откуда вы знаете, да? Кто-то уже объявлял, да? Да, у нас годовщина церкви в Броварах сегодня была. Я был в Броварах, там уже каждое воскресенье, короче, по две годовщины, уже не знал, как себе, как успевать. Уже церковь разрослась. А в воскресенье прошлое, кто из вас заметил, что меня не было прошлое воскресенье? Заметили, да? Вот, меня не было, потому что 1,5 года я же не выезжал с Киева. Я только занимался здесь, и это было потрясающее время. Сейчас у меня будет другая проблема, потому что сейчас все уже начинают приглашать, а я уже не хочу никуда ездить. Да, я уже хочу сидеть дома, здесь и просто наслаждаться жизнью, короче, воспитывать, учить, наставлять и просто двигаться в том новом, который Господь делает. Но привет вам из Бровары. Я рад, что таки, что я был там, а то я их не вижу. Я не вижу людей, которые посольство Божие уже. Но по поводу Донецка, наверное, вы тоже, кто из вас следит за новости, наверное, уже успели, да, читать новости, как уже тоже комментарии пошли и поехали, что Сандей уже ездит. Но это даже не главное. Главное в том, что были очень интересные проповеди. Очень интересные проповеди, о которых мы еще будем говорить, которые я бы хотел настоятельно рекомендовать каждому. Я же здесь дома, здесь я стараюсь не проповедовать, не особо, да, как вам сказать. Я дома стараюсь воспитывать, просто заниматься воспитательской работой, но не двигаться в апостольском, это самое помазание и так далее. А когда я уезжаю куда-то, так получается и возможность это делать. Я просто считаю, что вот эти проповеди, которые были в Донецке, они как раз то, что вы не услышите в Киеве. Это апостольские такие проповеди, которые показывают пророчески будущее, что нас ждет как церковь. Не только наша украинская церковь, а не только наше посольство Божие, а вся украинская церковь, тело Христа. Что ждет тело Христа, как нам нужно настроить себя на то, что Бог делает. И, просто, короче, есть на английском такой поговорка, которая говорит, что если вы хотите как пудинг, или есть у нас по-русски тоже пудинги, да? Если вы хотите как это вкусить, какой вкус у пудинга, нужно попробовать его, его не объяснишь, короче. Также с этими проповедями я не смогу вам объяснить, почему вам надо его слышать. Только надо послушать, чтобы понять, что слушать надо. Называется протестантская церковь Украины, по-моему, они так будут прорываться под эгидой протестантской церкви Украины. Конференция «Год благодати». И Сандея Делажа, там есть, вы спросите проповеди в Донецке. Давайте помолимся. Господь, именем Иисуса, благодарю Тебя за сегодняшнее слово и служение. Я прошу, чтобы Ты проговорил нам.
чтобы ты явил нам Слово Твое, истину Твою, и чтобы эта истина сделала нас свободными. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Я в конце приглашу Андрея Степановича, да? Чтобы я не забил. Чтобы кто-то мне напомнил, он здесь. Кто-то сказал, что его нет, но я его нашел сам. Так, значит так. Вообще-то группа подарка, я бы хотел отметить, что очень хорошо вы расставили стульев сегодня. Мне нравится, как, может быть, это после годовщины осталось, но очень просторно, хорошо, здорово. Ну что ж, готовы слышать Слово Божие? Человек, у кого проблема это не то, что плечо, это не плечо, это между плечом и шеей, вот так. Вот так, здесь. И это мышцы, вот так, мышцы, вот мышцы плечевого, это с левой стороны. Есть такой человек? Вот вы, а вы как раз держите за это место. А вот Бог в обиду не дает, короче, да, он не дает. И положите вот так руку и вы примите это исцеление во имя Иисуса. Есть тоже человек, у кого проблема, или вы молитесь за такого человека, который неудобная проблема, но надо за него помолиться. Это человек, который машет, да, как мы говорим, мужеопускание, анурез, да? Энурез. Положите, пожалуйста, на себя или потом придите домой, положите руку на этого человека. Именем Иисуса мы запрещаем эти проблемы с мышцами плеча. Именем Иисуса мы запрещаем эту проблему с энурезом. Во имя Иисуса. Головокружение у кого в зале, мы запрещаем головокружением. Мы повелеваем эти проблемы уйти прочь во имя Иисуса. Головные боли. Повелеваем именем Иисуса убраться головным болям во имя Иисуса Христа. Проблема в суставах, коленах. Именем Иисуса мы запрещаем этим болям и болезням, мы постанавливаем исцеление и крепость вам во имя Иисуса. Зубы, проблемы в зубах, именем Иисуса запрещаем эти проблемы в зубах и постанавливаем исцеление именем Иисуса Христа. Всякие проблемы на месте, суставах и особенно пояснице, именем Иисуса запрещаем эти проблемы, постанавливаем исцеление опухоль на реве, в груди, именем Иисуса, повелеваем рассосаться всяким опухолям, именем Иисуса Христа, утверждаем и постанавливаем прикосновение Духа Святого, полное исцеление с головы до ноги во имя Иисуса, полиартрит рук, артрит руки, особенно руки, у вас закручиваются руки и боли жуткие, именем Иисуса, повелеваем этим полиартрите прекратиться. Особенно правая рука, именем Иисуса, пальцем, повелевал укрепиться, выпрямиться, костям исцелиться, именем Иисуса Христа, полное исцеление Божие. Прикосновение Духа Святого. Дух Святой, дыши на нас прямо сейчас. Дыши по этому залу. Опухоль головы, я сейчас вижу. Человек, у кого опухоль головы, или вы молитесь за такого человека, именем Иисуса. Повелеваем опухолям всяким, включая головы, убраться вон во имя Иисуса. Опухоль в глазу, у кого-то опухоль, нарыв в глазу, именем Иисуса. Повелеваем также этим нарывом, опухолям убраться прочь и вон во имя Иисуса Христа. Проблема бедра, проблема на пояснице и в этом районе. Будьте исцелены и здоровыми во имя Иисуса. Братья и сестры, просто представьте себе присутствие Божие. Дух Святой сейчас прикасается к нам. Дух Святой сейчас ходит по этому залу и прикасается и работает над нами с головы до ноги. Он восстанавливает нас. Но человек, у кого проблема суставы и вы на грани кровоизлияния головы, у вас эти проблемы в голове есть, и вы чувствуете, но это как это называется, но положите руку на себя, это не будет, во имя Иисуса. Господь восстанавливает ваши сосуды, ваши вены, именем Иисуса не будет этого
Insulta imenem Isusa. Запрещаем инсульту во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Вы знаете, потрясающее присутствие Божие. Если вы не чувствуете, значит вы не в духе. Давайте просто сосредоточьтесь на Бога. Увидите Его на этом месте. Увидите Его возле себя, близ себя. Но прикасайтесь к Господу. Позвольте Ему прикоснуться к вам. Проблема в зубах, проблема в деснах. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровыми. Именем Иисуса правое колено, будьте исцелены и здоровыми. Проблема во рту, в районе, но в губах. Во имя Иисуса Божье прикосновение, исцеление, восстановление. Именем Иисуса еще одни проблемы в груди, правой груди. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровы. Шейные позвонка. Именем Иисуса будьте исцелены и здоровыми во имя Иисуса. Дух Божий, благодарим Тебя за Твое прикосновение сегодня, за то, что Ты ходишь по нас, прикасайся к нам, восстанавливай нас. Проблема со зрением во имя Иисуса. Полное исцеление и восстановление. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Извините за такой подробности, но есть женщина, которая вы не можете ходить в то, что женщины ходят, носят на груди, как это бра, да, называется? Да, вот, вы не можете, потому что что-то раздражение какое-то у вас. Именем Иисуса будьте исцелены от этой проблемы во имя Иисуса Христа. Полное восстановление. Полное восстановление. Правое бедро тоже. Будьте исцелены во имя Иисуса. Проблема у кого, что есть поджелудочная, особенно с левой стороны. С левой стороны желудка, ниже желудка у вас то ли сахар, то ли с чем-то связано там. Инсулин, по-моему, проблема с инсулином. Будьте исцелены и здоровыми во имя Иисуса. Полное восстановление прямо сейчас вашим организмом. Пускай все органы тела восстанавливаются на все 100%. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь. Дайте Богу славу. Деяния апостолов, 13 глава, 22 главы, 22 стих. Деяния апостолов, 13, 22. Особенно вторая часть. Отринув его, поставил им царем Давида, о котором и сказал, свидетельствуя. То есть Бог отринул или отказался от Саула и поставил Израилю царем Давида, о котором и сказал, свидетельствуя, нашел я мужа по сердцу моему, Давида. Нашел я мужа по сердцу моему, Давида, сына Иесеева, который исполнит все хотения мои. Нашел я мужа по сердцу моему. Как стать человеком по сердцу Бога? Вот о чем я буду проповедовать сегодня. Как стать человеком по сердцу Бога? Как стать человеком по сердцу Бога? Как стать человеком по сердцу Бога? Бог через примеры Библии дает нам параметры, дает нам подсказки, дает нам принципы, по которым мы можем следить и стать таким же, как Давид. Давиду удалось то, что немногим удается. Ему удалось завоевать авторитет Бога. Ему удалось завоевать уважение у Бога. Ему удалось стать человеку по сердцу Бога. И причина, почему он стал, в этом же стихе объясняется нам почему. Потому что он человек, который исполнит все хотения мои. То есть Бог сам, это не сам Давид хвастается и говорит, а я все сделал. Нет.
Сам Бог, представьте себе, насколько это сильно. Сам Бог засвидетельствовал о нем, о человеке, и говорит, я настолько в нем уверен. Кто-нибудь, подойдите сюда, пожалуйста. Да. Скажем, что это Давид, да? И Бог, не пастор Сандей. Если пастор Сандей подойдет к некоторым из вас и скажет какое-то, что я в тебе уверен, я так в тебя верю, ну, ты молодец. По-моему, всем нам будет приятно, да? Но это пастор Сандей, это никто. Или если президент, или если мэр, или если кто-то депутат, или если какие-то люди знатные на земле, даже делают нам комплименты, нам так хорошо от этого, да? Это большое дело, особенно когда нам дают грамоту и отмечают. Но представьте себе, кем нужно быть, каким нужно быть, чтобы быть отмеченным таким же образом, только не человеком, не пастором, не президентом, не премьером, но чтобы Творец и Создатель неба и земли подходит к человеку и говорит, я не шучу с ним. Я с этим человеком не могу шутить. Это человек особенный для меня. Это человек, который я уверен. Это человек по сердцу моему. Что это обозначает эта фраза? Человек по моему сердцу. Это значит, если вы хотите меня угодить, если вы хотите знать, какое мое сердце, если вы хотите знать, каким я хочу вас видеть, посмотрите на него. Вот он будет таким. Он человек по моему сердцу. И если вы хотите знать, кого я ищу, оказывается, не все люди есть люди по сердцу Бога. Да, Бог создал все по образу своему. Бог создал все по подобию своему, но не все являются людьми его сердца. Как тогда? Он все создал, но есть у него фавориты, получается. Есть у него те, на кого он особенно отмечает. Есть те, которые он особенно выделяет. И он показывает это нам, он не скрывает. Что, нет, я никому не скажу. Нет, он показывает. Вот человек по моему сердцу. Хотите быть по моему сердцу? Хотите, чтобы я вас отмечал? Хотите, чтобы я вас подчеркнул? Вот, посмотрите на него и сделайте точно то же, что он сделал. Сделайте точно, как он. И вы будете тоже по человеку, по моему сердцу. Я не знаю по вас, я не знаю, как у вас это получается, но если я вижу человека, который отличается, не то, что Богом даже отмечен, даже если в жизни человек отличается и отмечен, я хочу быть как этот человек, я хочу подражать такому человеку. Тем более, когда Богом человек отмечен, Богом отмеченный человек, тем более я хочу подражать. Кто из нас здесь действительно присутствующий имеет желание стать человеком по сердцу Бога? Нет, чтобы это не было просто хоровой ответ, как бы на ура, а искренне. Если мы хотим такими стать, тогда мы будем обращать на это внимание. На это слово будем обращать внимание, и будем обращать внимание не только на это слово, но будем обращать внимание, чтобы познать, что же он знал такое, что же он узнал такое, что же у него так получилось, чего у меня нет. Я это должен разыскать, я должен обнаружить это, я должен его найти, и я должен стать таким же. Я должен стать человеком по сердцу Бога. Первый критерий, который он говорит, первый, чтобы стать человеком по сердцу Бога, первое, пишите себе, первое, чтобы стать человеком по сердцу Бога. Это нужно принять для себя решение раз и навсегда, что умру или буду жить, смерть или жизнь, не знаю, чего бы это мне не стоило, я буду делать то, что здесь написано. Он человек по моему сердцу, который исполнит все хотения мои. Я должен исполнять все хотения Бога. Если Бог только захочет, я должен его сделать. Все, что захочет Бог на земле, это становится моя проблема. Все, что пожелает сердце его,
Я должен фанатично идти и посвятить себя тому, чтобы это исполнить. Неважно, он мне это поручает, кому-то другому поручает, неважно, если это его сердце. Знаете, если это не мое непосредственное поручение, если это его желание, и я хочу ему помочь исполниться его желанию, знаете, если он не мне это сказал, но я сделал все, чтобы помочь тому, кому он сказал, чтобы исполнить желание его сердца. Раз это желание сердца моего возлюбленного, раз это желание сердца моего господина, раз это желание сердца человеку, кому я хочу быть по сердцу его, от кого я хочу получить рекомендации и отметки, я посвятил себя. Это должна быть жизненная позиция. Это должна стать жизненная позиция моя. Что если ему это хочется, если это ему угождает, если ему это надо, я должен посвятить себе тому, чтобы исполнить все, чего желает сердце его. Это значит, другими словами, нужно стать фанатом Бога. Это человек, который сделает, который исполнит. Вы даже не знаете, насколько это важно, насколько это весит, это слово. Он говорит, это человек исполнит все хотения сердца моего. Я размышляю об этом, я думаю, это же Бог. Бог говорит, что он уверен в этом человеке. Это же Бог говорит, я не сомневаюсь, что он исполнит все, что в моем сердце. А я не сомневаюсь. Мало того, что он сам исполнит, если он только будет знать, что мне нужно это такое, что он сделает все, чтобы это состоялось у меня. Чтобы у меня все получилось, что у меня в сердце. Он исполнит желание сердца моего. Даже не приказ мой. Порой нам даже тяжело исполнять его приказы. Порой нам тяжело даже его слово исполнить, то, что он уже сказал. Но желание, это порой вещи, которые еще не высказаны еще даже. Желание, это те вещи, которые еще в сердце у человека. Прихоти. Прихоти. Желание его. То есть то, что у него еще в сердце находится, я должен разугадать это. О чем это говорит? Я должен наблюдаться за ним все время. Это мне почему нравится, как работает Иммануил? Не потому что он африканец, он просто думающий. Он иногда помогает, да? Иногда он просто наблюдает. Да? Он уже знает, чего хочу делать. Или он сам уже опережает события. А некоторые мумуты говорят, а ты иди, кому? Я? Куда? А это его работа, он должен идти делать. Он говорит, он не опережает события. Всегда я ему говорю, он не доходит до него. То есть такие люди, которые говорят, а ты иди, вот Бог не любит таких. Бог любит лучше люди, которые еще не сказал, ты даже еще не высказал. Чтобы таким быть, это надо наблюдать за человеком. Надо проводить время. Это надо уже так знать Бога, что ты уже знаешь его даже желание. Это как муж и жена, да? Как они живут. Иногда кто не знает твоего мужа или твою жену, как ты. И люди говорят, может быть, он такой хочет. Он говорит, а ты уже знаешь, что он хочет. Вы понимаете, потому что ты живешь с ним. Второе, чтобы быть человеком по сердцу Бога, надо знать Бога. Надо его так знать. Надо проводить с ним такое количество времени, чтобы ты мог просто разугадать. Но не надо, ты уже знаешь наперед то, чего он хочет. Но те, которые не проводят с Богом времени, наоборот, если Бог даже им говорит, иди сделай, они спорят с Богом. Они еще задают Богу вопрос, а ты правильно сказал? Может быть, ты ошибся? Я не согласен. Может быть, пастор, вы правильно говорите? Вы думаете? Может быть, это не совсем так. А вдруг? Так, да, мне еще Бог не сказал.
Такие люди Богу угодить не могут, которые сомневаются, а вдруг. Это то же самое, как мы сказали, Бог мне сказал, Янукович станет президентом. А кто-то сказал, ну мало кому признаться, что может признаться. Вот такие люди не могут, потому что он сам не в курсе. Ну, он не в тонусе с Богом. Еще ему и говорят, слава Богу, кто-то нашелся, кто ему говорит, что Бог хочет. А он еще говорит, а мало ли, ну кто его знает. Потому что он с Богом не в... Таких людей не могут Богу говорить вообще. Люди, которые по сердцу, люди по сердцу Бога, они не только исполняют то, что уже известная воля Божия. Известная воля Божия для них, это само собой, это автоматом они бегут и делают. Я говорю о другом, о том, что они, даже то, что неизвестная воля Божия, то, что не написано, и то они в состоянии предугадать. Они настолько чувствительны к Богу, они настолько за ним наблюдаются, они настолько за ним смотрят, что всякую его мимику, всякое его движение, они уже знают, что он хочет. Вот нам надо вот так с Богом ходить. А как это сделать? Надо постоянно жить в его лице и спрашивать у него: Господь, что ты хочешь? Чего ты делаешь сейчас по земле? Какое твое желание? И когда сейчас Бог делает то, что Он делает, вот почему угадка, как там, догадка, или как Шушкович сказал, загадка. Люди говорят загадка, потому что они его не знают. Они не знают, что Он делает. Но у нас не должен быть загадка. Мы не должны жить загадкой, а чего Бог хочет. И когда я вижу пасторей и служителей, даже в этой стране, которые сейчас не разбираются, что Бог сейчас делает, плакать хочется, что за ними же люди идут. И они не могут, не доходят до них, что это Бог делает, это Бог уже пришел. Мы с вами, помните, я говорил однажды, что эти гадатели какие-то там есть по телевизору, везде, и экстрасенсы, это самое. Я говорю, я доберусь до них после годовщины, я сказал, что, я говорю, мне еще чуть-чуть надо. После годовщины нам пока еще годовщину надо отметить, а потом мы их разберемся. И я понял, что я просто должен идти в уединение и поговорить с Богом о них. Я всего лишь 2 раза за ними помолился. И слушайте, их запустило предыдущее правительство. И вот этого, кого мы все клюют, грязи говорят, Янукович, то все станет хуже, а на стране. Именно он сейчас взял и запретил всем экстрасенсам и это самое. Представляете, что это творится? Их уже все, вот, вы убрали оттуда. А кто-то не понимает, что Бог делает. Кто-то говорит, нет, это нас запретят, это нам хана. Не нам хана, нам грамоты, а им хана. Какой человек по сердцу Бога? Человек по сердцу Бога, он настолько наблюдает присутствие его, что он знает. Он наблюдает, он знает мимику Бога. Он знает дела его, он знает, куда сейчас повернет лицо. Он знает, что от него сейчас ожидает. Он не живет. Вот почему мы говорили за эти уединения, которые мы говорили. Уединение — это место, где мы рассматриваем лицо Его. Это место, где Бог открывает нам тайны Его. Это место, где мы находим приют с Ним. Но кто-то сказал, что мы станем неактуальны. Но не то, что ты станешь неактуальны, но по жизни. Ты будешь жить и ходить, и что-то бродить. Но вот когда ты непосредственно в тонусе с Богом, ты слышишь Его, ты такой актуальный становишься. Ты в десятку, ты намерение Его знаешь. Это ради тебя, это не ради церкви, или ради пастора Сандея, или пастора Босса. Это чтобы ты не бил, чтобы ты во тьме не ходил. Чтобы ты знаешь, что Бог делает в это время. Некоторые верующие даже выступают сейчас против того, что Бог делает. Потому что они не в курсе, они не думают, что это... Вот, представьте себе, есть верующие, которые распространяют слухи, что это Сандей купил грамоту. А кто-то говорит, что вообще Сандей вообще дал взятку в новое правительство, чтобы... Кому дал взятку?
Это верующие. Ладно, если низкие, но верующие могут такие вещи говорить. Люди настолько не в тонусе в духе. Люди настолько не могут, хотя бы разгадываться. Это уже Бог говорит. Я не говорю за то, что Бог еще желание сердца, исполнит желание. Я не говорю, желание это то, что еще не высказано. А я сейчас говорю о том, что уже высказано, еще люди спорят. Вы знаете, что я понял? Я смотрел, хотя говорят, мне уже в церкви говорят, нельзя запретить. Я не запрещал, но я рекомендую. Я смотрел это in Victory. И я просто понял, что если кто-то будет туда ходить, станет отступником. Я вообще-то не сторонник того, чтобы это самое, но я просто это уже понял для себя. Такой негатив, такой мусор, такое сомнение, такое количество сомнений. Все подвигается, даже низкие, не такие. Можно туда пойти и просто стать, мало того, что неверующим, можно просто стать таким отступником. Если вы хотите любить Бога, хотите жить перед Богом, ему надо прислушиваться, а не к этим инвикторам. И те, которые ищут там мужей и жен, чтобы Янукович опомнился. Аборты, нам надо донести до него это. Потом, я сейчас за другой говорю. До аборта тоже доберемся. Но я сейчас говорю за верующих, которые абортируются вера из-за таких сайтов, из-за таких интернетов самых. И те, которые ищут жен и ищут мужей, мы уже создали свой поисковый систему, или как там. Надо будет нам об этом в конце сказать. Мы уже имеем свои знакомства, сайт знакомства. Не надо туда. Я не знаю, как вы. Вообще в интернете задерживаться слишком долго нельзя. Не только в Victory или что. Потому что ощущение у вас начинает, особенно считать эти все мерзости и так далее. Они сомневаются во всех. Они делают всех, пускай низкие живут этими, но мы должны жить Словом Божьим. Если мы будем жить перед присутствием Божьим, Словом Божьим, если мы будем жить Его желаниями, как Он сказал, этот человек исполнит желание сердца моего. Он исполнит все изволения сердца моего. Если мы хотим стать человеком, который исполнит изволения, всех изволений Его сердца, слушай, давайте будем жить этими изволениями. Давайте будем жить Его Словом. Давайте поменьше мусора в свою голову. Потому что тем больше мусора, тем тяжелее Богу добраться до вас, пробиться до вас. Когда вы живете этими мусорами, только об этом вы думаете, ой, что-то сказал, ой, может быть это правда, ой, и не когда Богу пробиться до вас. Итак, первое, это то, что нужно быть настолько нацелено, фанатически нацелено, что я хочу все, что касается Бога, все, что касается Его воли, все, что касается Его желания. Я настроен, это моя жизнь. Я хочу нацелиться на то, чтобы исполнить все, что Он захочет. Он захочет что-то, все, это моя забота. Он что-то желает делать, это уже моя жизнь. То есть надо быть наготове быть, что я хочу угодить Ему любой ценой. Это первое, чтобы стать человеком по сердцу Бога. Второе. Нужно быть в Его присутствии, наблюдать за Ним, надо за Ним смотреть постоянно, не убирая глаз с Него, не убирая глаз с Бога. Только таким образом можно понять то, что Он еще не сказал, то, что Он еще никому не сказал. Почему Он открывает тайны свои только пророкам своим, рабам-пророкам? Ты должен быть рабом Его, который только живет тем, чтобы выяснить Его мнение. Что же Он скажет, какое Его желание? Еще раз, левая грудь женщины, у кого левая грудь, пожалуйста, положите руку на себя. Возьмите это исцеление, мы запрещаем эту проблему. Я уже 3-й раз, по-моему, говорю, вы не берете исцеление ваше, возьмите. А также есть человек, который в зале, вам хочется рваться, как это, тошнит. Если вам тошнит, положите тоже руку вот так на себя. Именем Иисуса мы запрещаем эту тошноту именем Иисуса Христа. Будьте исцелены и восстановлены во имя Иисуса. Спасибо, дорогой.
Третье, что нужно делать, чтобы быть человеку по сердцу Бога. Евангелие от Луки, 16 глава. Евангелие от Луки, 16 глава. Двенадцатый стих. Потому что в основном люди говорят: Давид человек по сердцу Богу. И мы в основном только говорим о том, что это потому что он пел. И потому что он пел. Или он был поклонником. Нет. То, что он был поклонником, друзья, это только то, что это показывает о втором пункте. Это то же самое, как второй пункт. То есть он пребывал в присутствии Бога. Можно пребывать в присутствии Бога путем поклонения, или молитвы, или поста, или слова. Неважно, какими средствами. Это может быть прославление, это может быть то, но это самое главное. Прославление для него, для Давида, это инструмент, через который не отходить из присутствия Божьего. Вы понимаете, да? И слово его тоже это инструмент. То есть главное наблюдать за Богом. То есть смотреть за Богом, не убирать глаз с него. Третий. Евангелие от Луки 16:12. И если в чужом не были верны, то даст вам ваше. Никакой слуга... Не, я прошу прощения. Давайте с 10 стиха начнем. С 10. 10 по 12. Верным малом и во многом верен. А неверным малом не верен и во многом. Итак, если вы в неправедном богатстве не были верны, то поверит вам истиной, или кто доверит вам истиной. И если в чужом не были верны, то даст вам ваше. Есть три позиции здесь. И эти все три позиции были в жизни Давида. И я вам это докажу вот сейчас скоро. Первая позиция – это то, что Давид был верен, он был такой человек, такой верности. Просто, серьезно. Он был верным малым. Помните, в каком малом он был верным? Пока его старшие братья дома сидели, они красовались, чем он занимался? Пас овец. Вам до всего дела. Он был таким человеком, у него до всего было дело. Если нужно закрывать хвост, он идет, закрывает хвост. Если кто-то не до дела, он идет, потому что это ему угождает. Он хочет угодить. Самое главное у его сета это угодить. Ему не важно, какую грязную работу делает, или славу, похвалу, кто получит. Он идет и делает. Если мы хотим быть человеком по сердцу Бога, нужно быть таким человеком, который идет и делает грязные работы. Идет и делает, неважно, не престижные дела. Нужно быть верным малым. Вот эта верность малым была у Давида. Были другие ситуации, когда он был верным малым. Я не знаю, если вы помните ситуации, могу вам дать местописание, когда он ходил и, первая книга Царств, 18 глава, 25 стиха по 27. Когда он идет и просто, играет музыку просто для царя и все. Он просто играет ему музыку и все. То есть он был верным малым, а потом Бог поставил его в этом же троне. Но есть другая позиция, это следующий пункт. В чем, почему он был человеку по сердцу Бога? Он был верным в неверном богатстве. То есть он был испытан богатством мира сего. Он был испытан дела не святых, не святой дела, а в делах мирское. То есть испытание денег и слава и гордости – это одно из самых тяжелых проблем, которые бывают у всех нас в этом мире вообще. То есть Бог будет, чтобы стать человеком по сердцу Бога, нужно сдать этот экзамен. Когда есть у вас испытание нажиться, или себе славу взять, или что-то, то есть неверное богатство, это прообраз мира.
то, что мир притягивает, то, к чему все стремятся. И он был испытан в этом, и он устоял. Помните, после того, как после того, как он убил Голиафа, да? И он возвращался домой, и женщины начали ему петь песни, да? И ему, и он убил десятки тысяч, а Саул только 1000. И это уже было место возвещения и так далее. Слава такая. Но именно после этой славы, вы знаете, что он сделал? Он пошел устроился у Саула этого же, чтобы, устроиться просто слугой ему. После такой славы. То есть будут такие испытания у нас, и будут такие моменты, когда Бог будет искать, чтобы мы с вами, Он будет давать нам какие-то шансы, какие-то возможности, деньги особенно. Это особенно в большем смысле имеется отношение к деньгам, и слава, и так далее. Бог будет нам давать такие шансы, чтобы соблазняться. Специально сам будет Бог сунуть нам такие возможности. И если мы их не пройдем, если мы начнем разменивать наши сердца этим вещам, все, человек не может стать человеком по сердцу Богом. Но как относится, как себя ведет человек по сердцу Бога? Он видит эту славу, он видит эти деньги, он видит это все и использует его ради царя. Он использует это во славу царя. Он не убегает от денег, потому что, я боюсь, что я соблазнюсь. И он не убегает от славы. Я не пойду в власти или правительство, потому что я соблазнусь. Нет, он идет туда, но он уже принял для себя решение, что это для себя. Это не для меня, Господь, это для Твоей славы. Я буду покорить деньги, я буду покорять славу, я завоюю деньги, я завоюю славу, я возьму должности, я доберусь до самой вершины, но Ты видишь мое сердце, Господи, вот оно, не для себя, но для Тебя, Господь. Эту славу, которую он одержал на войне, на фронте, он не присвоил себе, он присвоил царю, кому это, кто достоин это. То есть это символ для нас, что все победы, которые мы будем иметь, очень важно, чтобы мы возвращали все ему, что Господь, это Тебе. И что ради Тебя я вообще это ищу. Человеку по сердцу Бога, по сердцу Бога. По сердцу Бога. Ради Бога он все делает. Бог есть его мотивация во всем. Бог есть причина, почему он зарабатывает деньги. Бог есть причина, почему он ищет славу. Бог есть, он ради него, он все делает для него. Дай Бог, чтобы мы стали такими людьми. И третий момент, почему он был человеком по сердцу Бога. Он был верным чужим. Он был верным чужим. Здесь тоже много примеров. Вторая книга Царств, допустим, 5 глава. Вторая книга Царств, 5 глава. 2 стих. Еще вчера и 3-го дня, когда Саул царствовал над нами, Ты, Давид, выводил и водил Израиля. И сказал Господь тебе, ты будешь пасти народ мой, Израиля, и ты будешь вождем Израиля. То есть Бог ему уже говорил, что он будет вождем, он будет править. Но и то в это время он все равно пошел и служил действующему царю. То есть он был верным чужим. Он водил и выводил. Это значит, что он практически выполнял все работы царя. Это он нес все тяжести ответственности за страну. Но он не присвоил себя. Вы помните, что у него были несколько возможностей, несколько раз убить даже царя. Да? Кто помнит? Что хотя Саул был виноватым. Он был убийцем, Саул. И он был виноватым перед Давидом даже. Он даже обижал Давида. И если бы я был на его месте, о Боже, спаси, помилуй. Я бы воспользовался ситуацией. Но благодаря ему мы знаем, он говорит, нет, не дай Бог, чтобы не поднял руку мою на помазанника. Бог будет нам всем давать такие возможности и шансы отомстить и делать зло
нашим неприятелям, нашим людям, которые сделают нам зло, отомстить и воздаст зло злом. Но вот вы не сможете стать человеку по сердцу Бога, если вы возвращаете людям за зло, которое они вам дают. Или когда вы воспользуетесь вашей властью и преимуществом, чтобы использовать их слабости. То есть он спал в это время, Саул, да? То есть он был не в состоянии сражаться. Говорят, что лежащего не бил, да? Но он мог бы подойти как раз в это время и говорить: ага, мой шанс. Но вот вы не сможете, человек, если, который так поступает, не сможет быть человеку по сердцу Бога. То есть, если быть по сердцу Богу, это значит, я себе задаю вопрос, что бы Бог делал в этой ситуации. И Слово будет руководить им. Слово будет говорить: не подними свою руку на помазанника. Вообще-то это слово уже не популярно сейчас. Чего стоит зайти только в эти же интернет, да? И посмотреть, как другие верующие поднимают руку на помазанника. Да, это стало популярно, это стало даже модным сейчас, что люди стали, кому не лень, стали гнать на помазанников. Вы помните, я проповедовал одну проповедь недавно, в прошлом году, после того, как это все кризис, как я его, тот, который ушел и гнал и пел Савея, да? Синдром Савея, да? Он пошел и грязь, и песок на помазанника. Вот найдите эту проповедь. Потому что люди думали, что это ничего не будет. Савей тоже думал, долго думал, что ничего не будет. Какая разница? Тоже все поливают его, и я тоже поливаю. А потом, ой-ой-ой, надо проследить эту историю. Между прочим, слушайте, надо прорекламировать эту проповедь специально. Никто не помнит, как называется? Как называется, да? Синдром Савея. Семея. Да, семей, да. Синдром Семея. Надо, чтобы все, абсолютно, чтобы все обязательно это послушали, эту проповедь. То есть, но Давид не был таким. Он даже видел слабости этого Саула. Он видел его немощь, и он не воспользовался. Это же тот искал его убить и уснул по дороге. И тот даже его не убил. Он не сказал, что это же уже поднял на меня мешает. То есть он был верным чужим. И в результате, что Бог сделал с ним? В это же место Писания, вторая книга Царств. И пришли все старейшины Израиля к царю, 3 стих, в Еврон, и заключил с ними царь Давид завет в Евроне перед Господом, и помазали Давида в царя над Израилем. То есть, когда вы сохраняете принцип, первый принцип, он хотел угодить Богу любой ценой. Это человек по сердцу моему, который исполнит все хотения сердца моего. Исполнит все хотения сердца. То есть будьте настроены так, чтобы любой ценой исполнить все, что он хочет. Моя просьба к вам, молитва к вам. Будьте таким человеком, который для Бога готовы разорвать свои одежды. Которые готовы разорвать, раздирать себя, что угодно, на луну, против всех идти. Некоторые боятся за свою работу. А я не пойду, меня уволят. У меня был один разговор недавно об одном человеке здесь. И помощник его, за него переживал. Я говорю: слушайте, я этого человека знал. Если это у него принцип, если это касается дела Божьего, этот человек пойдет, рискнет все, пойдет против, пойдет в любой кабинет. Это мы все должны быть одержимым таким. Это просто должно стать, как это, не ордер, а как это мы говорим. Нет, это должно стать для нас, какое-то слово я ищу. Да. Это должно стать приказом нашим. Это должно стать нашим...
девизом или что это, или, ну, я другое слово еще. То это должно быть кредо, вот такое слово. Это должно стать кредо нашей жизни. Мы должны просто жить этим кредо и все. Это должно стать кредо нашей жизни, что все. Я каждый день живу тем, чтобы угодить ему. Каждый день живу тем, чтобы все хотения сердца его исполнить. Все. Это моя жизнь, это мой принцип, это мой закон. Я живу, чтобы исполнить все хотения сердца его. Второй. Ты не сможешь исполнить хотения сердца его, если ты не пребываешь в его присутствии, в его лице, перед его лицем. Ты не сможешь исполнить, потому что ты его не знаешь. Ты сможешь исполнить хотение только того, кого ты знаешь. Вот почему мы сделали уединение обязательным для всех наших членов. Если вы считаете себя членом пасторства, надо ходить в уединение. Ретрит, надо это проходить. Ради тебя еще, чтобы ты мог быть в тонусе постоянно. Чтобы мы были духовными людьми. Люди, которые слышат от Бога. Люди, которые знают, что Бог сейчас вообще делает. И тут же бросаются на то, чтобы исполнить эту волю Его. Третье, чтобы быть человеком по сердцу Бога, надо быть человеком, который верен, но малом. Вы должны быть готовы идти в малое и идти быть верным в малом. Даже если это самая грязная работа, туалет помыть, если это ему угодить будет, если это его прославит, мне все равно. Если даже никто не заметит, я иду и делаю. Даже малое или большое, мне все равно. Но я иду и делаю все то, что ему угодит. Следующее. Если мы хотим быть человеком по сердцу его, надо быть верным чужом, неверным богатством, неверным богатством. Это слава мира сего, денег и так далее. Надо быть чистоплотным. Надо, чтобы Бог увидел, чтобы мы не ищем своего. Я не ищу славу мира сего, я не ищу денег, я не ищу все, я ищу только ради него, чтобы прославлять его. Зарабатывал деньги ради его славы, ради его планы, ради его принципы. Мы идем на должности и так далее, чтобы его явить, чтобы ему прославить, чтобы принести его славу на земле. Это должно быть кредо, это вещи, которые ради чего мы живем, мы не ищем. Вы знаете, очень легко говорить эти слова, да? Но Бог должен увидеть сердце. Он сердце видит. Он должен увидеть внутри, что да, я живу только для Него. Он моя жизнь на самом деле. И, конечно, третье, мы должны жить так, чтобы Бог видел, что даже, потому что не все мы готовы сразу сейчас быть, первыми, царями. Но нужно, все пройдут моменты, когда они должны быть верны в чужом. То есть Бог так, Он говорит, что всякая душа должна быть под высшей властью. Бог так устроил жизнь. Мы все должны быть под кем-то. И под кем Бог нас ставит, нам надо быть верны там. В семье жены Бог ставит под мужем, дети под родителями, а потом в церкви Бог ставит под лидерами, под пастором, под духовным авторитетом. То есть это есть требование Бога, никуда не уйдешь. В обществе Бог ставит над властью, которая есть, и на работе Бог ставит над начальником. Каждый должен быть под кем-то. И то, как ты относишься к этим людям, под которым ты на работе или где, это то, как ты относишься к Богу на самом деле. Потому что это Бог, нет власти не от Бога. То есть нам нужно уметь быть верным чужим также. То есть особенно тем, которые над нами. Если мы хотим стать людьми по сердцу Бога, нужно знать эти вещи, которые Давид знал, и которые, благодаря которым он стал, кем он стал. Давайте преклоним голову. В это время я попрошу Андрея Поняса, давайте преклоним голову, попросим у Бога эти 5 пунктов, чтобы они были в нашей жизни, чтобы Бог нам помог. Попросите благодать, влюбиться в Бога так, чтобы захотеть одно только, угодить, исполнить волю Его. Чтобы быть человеку по сердцу Его, надо угодить Ему, надо захотеть исполнить волю Его. Прежде всего, вот человек, который исполнит все хотения сердца моего, все изволения сердца моего. Сможет ли Бог говорить это о нас с вами? Что мы такие люди, которые любой ценой исполнят хотение сердца Бога.
Господь, сделай меня таким человеком. Сделай меня таким человеком. Мы просим Тебя, Господь. Я посвящаю себя. Примите решение для себя, церковь. Я хочу стать фанатом по исполнению желаний Твоего. Если Ты этого хочешь, я сделаю. Я живу ради того, чтобы это сделать. Исполни то, что Ты хочешь. А для этого надо быть в Его присутствии. Надо наблюдаться за Ним, чтобы знать хотение Его сердца. Да, Господь. Надо быть верным малым. Давайте начнем с малого. Бог потом поднимет. Нужно быть верным даже в неверном богатстве. В вещах мира всего. И нужно быть верным чужим. Господь, я благодарю Тебя за это слово сегодня. Прошу Тебя, Господь, чтобы Ты помог нам всем стать людьми по сердцу, именно по сердцу Твоему. Мы будем биться, мы будем стараться, мы будем напрягаться. Сделай нас такими, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте Богу славу. Давайте мы возьмем наши пожертвования на строительство. А также, если вы еще не заключили завет, и вы в состоянии заключить завет на строительство этой церкви, подойдите и сделайте это. Господь, благослови эти пожертвования, Господь. Мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет Аминь. Я пригласил специально Андрея Степановича, чтобы он подтвердил мою проповедь сегодня. Потому что он мне помогает по ретриту и учит на ретрите о ценности Бога. О том, что Бог должен быть нашей ценностью. Я бы хотел, чтобы ты оттуда начал. Можно без движения в зале или поменьше движения в зале, пожалуйста. Мы еще не закончили служение. У нас еще служение до 3 продлится. Поэтому не расходитесь еще, я вас прошу. Особая просьба. Успокойтесь с движением в зале. Я хотел бы, чтобы ты с этого начал. Ценность Бога, что Бог действительно должен стать как Давид, нашей ценности. А потом он уже скажет, что они пошли сделать в этом направлении, как они приносят Бога в школьной системе и в обществе вообще. Андрей Степанович, это муж нашего пастора Оксана Мадюди из Николаева. Давайте поприветствуем его. Здравствуйте, меня Андрей зовут. Вот так как пастор сказал, с чего начали? Не слышно, да? Да. А так слышно? Хорошо. Если что, вы корректируете, да, если что-то не так скажу. Вот то, что пастор сказал насчет ценности Бога. Пастор Оксана увидела, что церковь идет в новое движение. Это наша пастор в Николаевской области, да, региональный пастор. Что посольство идет в какой-то новый формат, что что-то будет происходить невероятное. И она понимала, надо быть верной Богу. Но каким образом быть верным Богу? Что для этого надо сделать? То есть она взяла и уехала сюда к пастору в Киев. Уехала на 2 месяца и как хвостиком ходила за ним, да. Все ксерокопировала. Целыми днями она говорит, я открыто говорю, пастор, да. Вот пастор сидит, что-то проповедует или что-то пишет. Я, говорит, подглядывала в конспект пастору. И пастор уже иногда не выдерживал, брата, конспект читайте, смотрите. Да. То есть я рассказываю
то, как, в принципе, вот пастырь поступала. И она каждый день звонила нам в церковь и говорила, вот надо делать это, вот мы делаем это, пастырь делает это. В общем, 2 месяца изо дня в день. И когда она приехала, конечно, это был уже другой человек. То есть мы вроде даже слышали по телефону, но она приехала, но все равно я не понимала. Она какими-то глобальными цифрами мыслила. То есть просто человек понял, что Бог — это ценность, но как его постигнуть, если не войти в это ведение, да? Как она стала уходить в уединение, рассказала нам о ретрите, провела первый ретрит. Ну, в общем, ужас в церкви начался. То есть она перетрусила всю церковь, а я как муж так вообще был в шоке, потому что все ретриты у нас дома проводятся, все ночные, и в общем все сейчас в доме, и все живут, уединяются, в общем сахар пропадает, чай пропадает, все, продукты уничтожаются круглосуточно. Ну слава Богу, зато Бог живет у нас в доме, да? И, естественно, тоже я начал пастора спрашивать, говорю, пастор, я тоже хочу так, тоже хочу с Богом. И пастор начал учить тем принципам, то есть вот насколько верно вот это послушание, быть верным в чужом, да? То есть пастор Оксана бегала здесь, расспрашивала, а я стал бегать там, по Николаеву, ее расспрашивают. То есть круглосуточно расскажите. Она говорит, дайте мне выспаться, у меня завтра ночная, у меня проб. Я говорю, я ничего не понимаю, я же ваш муж, я должен тоже во что-то включиться, что-то делать. То есть на самом деле вот эти ценности, да, пастор говорит, давайте, прошли ретрит. Я прошел первый ретрит у пастора Оксаны, я говорю, я только чуть-чуть понял, какие 1000? Пастор, вы что, издеваетесь? У меня там 50 детей, спортивное служение в течение 6 лет. Какая 1000? Я говорю, я с трудом этих 50 удерживаю. И пастор тогда говорит, надо поехать вам еще к пастору Сандею на ретрит. Ну, здесь уже окончательно меня этот ретрит добил, да. Но я вам хочу сказать, что от ретрита к ретриту настолько все меняется, они настолько не похожи. Вот этот, который был последний ретрит, это уже у меня там 3 у пастора Оксаны и 5 у пастора Сандея, да. 8 ретритов. Но каждый раз, вот я сижу, то есть я вот с 9 начинаю учиться вместе со всеми, я сижу, все конспектирую, думаю, Боже, как же мне это делать? А Бог мне показал, да, займись детьми, только 2 слова сказал. А пастор учит, раз Бог что-то сказал, значит все, оно пойдет, все будет классно. Думаю, что ж классно, если больше ничего не знаю, кроме как займись детьми. И понимаешь, что надо вот ценность Бога, все. Пастор сказал вот эту книгу, диск «Духовное зачатие». Думаю, Господи, буду слушать «Духовное зачатие». Слушал это «Духовное зачатие», все, я беременный, все, я хожу с этими мыслями, займись детьми, Боже, что ты хочешь, ничего не понимаю, что с этими детьми делать, какими заниматься. Вот на самом деле, вот то, что пастор говорит, вот эти все пункты, я вот сейчас слушал проповедь, и все прямо последовательно, как оно развивалось, да, то есть и верность в малом, и верность в чужом, и потихоньку Бог приходит на эти вещи. То есть если мы не выполняем эти принципы, Бог не придет, ничего не будет делаться. И потом насчет знаний. То есть пастор Сандей говорит, вам надо приобрести знания, да, на ретрите. Я приехал, давай бегом приобретать эти знания, перечитал, я уже не раз свидетельствовал, там, в общем, все, что связано с подобными молодежными движениями, да. Потом Богу говорю, Господи, ну вот это что за молодой, приду в школу, а я же уже весь седой, старый такой, 5-й десяток, уже хорошо, вот это лидер молодежного служения, здравствуйте. А Бог говорит, ну ты знаешь, мне всю жизнь приходилось вот так, потому что иногда среди молодых тяжело найти. Помнишь Халева, который говорит, дай мне сию гору? Я говорю, ну помню. Он говорит, ну ни один нормальный молодой не хотел на гору лезть, завоевывать. Есть поля, есть там рощи, есть эти самые виноградники, и только ненормальный Халев мне нужен был, который старый, 80 лет, говорит, дай мне сию гору, я ее завоюю, да? Да. И вот эти отношения с Богом, то есть на самом деле я стал искать лица Бога, наверное, как никогда в жизни, потому что хотелось быть верным, хотелось исполнить призвание пастора, хотелось исполнить то, что говорила пастор Оксана, и как жену не подвести, и как пастыря, и на мне такой двойной. В общем, понятно. Пастор говорит, на вас все смотрят, с вас берут пример, вы не имеете права ошибаться. Я думаю, Господи, вот это слава Богу за все, да. И пришлось действительно искать вот так вот, в общем так, зажат был. То есть вынужден был искать Бога. Но я скажу, какие колоссальные просто изменения происходят, когда Бог приходит. Я говорю, пастор Сандей дал задачу взять 1000 последователей. Говорю, это, наверное, супер достижение, и, наверное, человек 5...
За год, да. Я думаю, наверное, это только супер достижение, вот из 100 тысяч, вот то, что там посольских людей, наверное, человек 5 сделает. Ну, понятно, пастор Сандей, пастор Боси, там ближайшее окружение, апостольский совет. Думаю, вот, ну, а что ж мне? Ну, 50 есть, еще человек 10, может, наберут, да. И Бога спрашиваю, говорю, а что такое 1000? А он говорит, это элементарно, это всего лишь послушание. Я говорю, как послушание? 1000 человек. А он говорит, это обычное послушание, ничего тут нет сверхъестественного. Я говорю, а сколько ж ты хочешь за год? Он говорит, ну ты можешь за несколько месяцев, за 3 месяца взять 2000. Я говорю, да ну это, Господи, это... Я, наверное, не тебя услышал. Это что-то такое нереальное, да? 2000 последователей, которые хотят быть новым генофондом и служить Господу, и менять страну, и творцы истории. Да нет, это сказки какие-то, это не, все уже. Все, крыша съехала, в общем, думаю, ладно, надо выспаться. Ложусь спать, не во сне Бог опять. А я ж такой умный, еще Богу говорю, Господь, ну не давай мне ни спать, ни есть, ни жить, вот просто как так, чтобы вот если я не хочу эту 1000 делать, чтобы как раскаленный гвоздь, чтобы я на него садился, вот мало того шарана от гвоздя, еще 500 там все, знаете. Я говорю, ну не могу я жену подвести, не могу я апостола подвести, надо что-то делать. В общем, в таком состоянии пребывал несколько месяцев, все время молиться, и Бог давал поэтапно вот эту стратегию. Ну, теперь можно рассказать, пастор, да? И Бог показал, тогда говорит, я говорю, а сколько ты хочешь? Бог говорит, сделай 2000 за 3 месяца, я тебе дам формулу. А я же настырный, я говорю Богу, а сколько ты хочешь? Он говорит, я тебе еще раз говорю, есть для тебя задача 2000 за 3 месяца. Я говорю, сколько ты хочешь? Он говорит, у меня есть формула, как взять 50 тысяч детей в Николаеве, сделать последователями за 2 года, всю молодежь Украины, все взрослое поколение и все последующие поколения земли. Но у меня, говорит, проблема с кадрами. Серьезнейшая проблема, и поэтому, говорит, просто нет людей, которые готовы эти формулы выслушать и идти воплощать, то есть ничего страшного такого нет. А на самом деле у Бога все просто, но вот пастор говорит, вот эти все этапы, надо быть готовым идти там и навоз убирать, и все на свете делать, и такую рабочую черную работу. И началось с того, что мне Бог сказал, ну все, иди в школу. А я как в том анекдоте, кто помнит насчет этого, да? Когда мама будет сына и говорит, ну, сынок, вставай, надо идти в школу. Не пойду, потому что там Маня опять дверью придавит, Вася опять портфелем по голове даст. А мама говорит, нет, сынок, надо идти, во-первых, потому что тебе 40 лет, во-вторых, ты директор школы. Вот так и я пришел в школу, такой престарелый дядя, говорю, здравствуйте, я лидер молодежного движения в Николаеве. Вот, ну такой лидер один, в общем, один я такой лидер, вот, еще с гражданством Молдовы, с молдавским паспортом, да, и в Николаеве делаю, в общем, молодежное движение. Вот, и Бог начал показывать вот эти все этапы, то есть нам надо было открыть общественную организацию. Что это такое, я первый раз услышал от пастора Сандея, никогда в жизни не занимался никакой общественной организацией. Побежали ее открывать, слава Богу, открыли. Потом, с чем идти в школу? Разрешение от ГРАНО надо было получить. Какие программы? Побежали с одними, с другими, то забраковали, то не так. В общем, получили нужную программу для того, чтобы мы могли заниматься серьезно детьми с 1 по 12 класс. Да? Побежали к мэру, провели круглый стол. Ну, в общем, там Бог этапы начал выдавать. Да? То есть вот это 2-3 месяца я боролся, мучился, перебарывал себя этого. После этого пошло все под ручку. То есть с Богом общаешься, и все идет диктовка, и ты бегом делаешь, следующая диктовка, бегом делаешь. В общем, результат такой, я сам не ожидал, что так может быть, что с этой стороны Бог. Я все время думал, вот пастор учит, вот как он учит, и что он хочет, чтобы я делал. И вот я сижу, мучаюсь каждый ретрит, и вот это все пытаюсь эти формулы к школам, ко всему к этому делу предложить. Ну и Бог вырисовал такую интересную свою схему, то есть он говорит, ну, 1000 человек – это школа, да. Можно туда прийти, организовать клуб какой-то и взять 30 человек. Говорит, Бог, мне это не интересно. Можно создать какую-то общественную организацию на базе клуба. Ну, будет там 50, 100, 200 человек. Опять это общественная организация, которая, говорит, 1 миллион в мире, они мне тоже не интересны. Чем-то бегают, чем-то занимаются. Там меня нет, жизни нету, не работает. Говорит, можно сделать по-другому. Ты иди, ты священник, пресвитер. Да, вот мы помним такое место. Приказываю, поставь пресвитеров. Да? И говорит, вот ты пресвитер.
Я говорю, что мне делать? В 8 утра приходишь в школу, как ученик, тебе дают политинформацию. 35 минут я им рассказываю, что такое там любовь, доброта, вот эти принципы. Да, собирают мне 4-5 классов параллели. То есть это получается 300-400 человек сразу. Вот я их 40 минут там агитирую о любви, о дружбе, о взаимопонимании. То есть ценности царства, единственное, что вот на таких массовых я о Боге не говорю. Но в принципе все, что от Бога. Потом после этого заканчивается политинформация, я иду на урок вместе с учениками. И 15 минут сижу в классе, выявляю всех плохих, хороших, записываю их. Потом в следующий класс, там, допустим, в 9-й, в следующий. Вот я за 45 минут 3 класса обхожу. Вот это то, что вот там овец спасти, да, как Давид начинал. И дошло до того, что вот я утром вскакиваю, еще темно, опять собираю школу, галстучек одел, кино. А жена мне говорит, куда ты вскочил, еще темно. Говорит, отдай мне Бог пионера. Говорит, Господи, спи уже. Я говорю, какой спи? У меня без 15:08 встреча с заучем в 20-й школе. Говорит, воскресенье, успокойся уже. Ляжь ты спи. Я говорю, сколько можно? Но на самом деле не все так быстро началось. То есть я первый раз пришел в школу, второй раз, и так оно все нудно, и приходилось все это пробивать. А потом Бог дал сон такой, который меня перевернул. Он показал, что я хожу по школе днем, а школа вся черная. Вот я по этажам, по мраморным ступенькам. И он говорит, здесь дают знания, не такие, как я хочу давать, элементарные какие-то, непонятные знания дают. Но, говорит, здесь света вообще нет. То есть основная задача школы, говорит, давать человеку духовность, то есть воспитать его как личность. И параллельно давать знания так, как я хочу это делать. И после этого сна, конечно, я понял сердце Бога, что школы все черные, и Бога просто рвется сердце за эти школы. И, в общем, так, на переменах я беседую с хулиганами и беседую с лидерами потенциальными, выявляю. И Бог дал формулу, то есть мне надо в каждом классе поднять, вы, наверное, знаете, когда-то это работало и в пионерской, и в других организациях, в каждом классе 3 лидера. Вот я поднимаю, один за 10 человек отвечает, второй за 10, третий. Ребята, будем новым генофондом? Будем менять историю Украины? Будем. Так, если кто пьет, что мы делаем? Бежим туда и говорим, чтобы он не пил пиво, ведем его сюда. Хорошо. Если кто курит, я знаю, где курят, там на 3-м этаже. Все, вперед, пошли туда. В общем, весь день, то есть с 8 утра до 3 дня, вот такой пресвитер, ходишь, везде суешь свой нос, со всеми детьми общаешься, со всеми сдруживаешься, наизусть уже знаешь всех этих детей, 1000 человек. Все проблемы. Подходит, говорит, вот, Андрей Степанович, вы сказали, не надо материться. А я живу в районе, у нас все матерятся. Вот в Одессе есть Пересип, такой район, Молдаванка, наверное, знаете. А у нас есть Ялты. Все наркоманы, все алкоголики, по 3, по 4 поколения в тюрьмах сидят, да. И вот дитё такое классное, говорит, я хочу поменяться. 10 лет дитю, 2,5 года пил. Причем я его первый раз спросил, говорю, а ты пил когда-то? Так, для галочки. А он говорит, я пил. Я говорю, попробовал когда-то. Он говорит, не пробовал, я каждый день пил. Я говорю, как каждый день? Он говорит, да, 2,5 года. Я говорю, что, с 7,5 лет? Он говорит, да, что тут такого? Дитё идет в школу, несет с собой бутылочку пива, по дороге ее выпивает, маленькую стеклянную, а со школы идет, у него 1,5-литровая бутылочка. И вот он все время на этом подогреве. И вот вы знаете, да, ужасающую статистику, то, что мы заняли 1 место в мире по подростковому алкоголизму, и каждый 4-й ребенок старше 12 лет считается алкоголиком. То есть вот это такая ситуация в Украине страшная. Почему? Потому что он уже без пива жить не может. Он сидит на уроках, у него голова уже такая под воздействием. То есть вот такие страшные вещи. И стал поднимать этих лидеров, то же самое, галстучки одеваю, сейчас еще повязочки такие. На повязочках там у нас серебряные есть линии. Если он там за 10 человек отвечает, 2 серебряных. Если он отвечает за класс, у него 3 серебряных. Если он за поток из 3 классов, у него 2 золотых. Если он там руководит школой, у него уже 3 золотых. В общем, у них эти должности, эти звания, они такие счастливые, стараются реализоваться. И на самом деле, то есть заучи потрясены, заучи по воспитательной работе говорят о том, что мы очень переживаем, что вы месяц-два проведете эту программу и уйдете. Я говорю, нет, дорогие, вы ошибаетесь, вы нас отсюда уже не выгоните, мы на всю жизнь сюда пришли. Они говорят, потому что программа классная, говорит, у нас не было даже аналогов нет такого, чтобы так весь день воспитывать детей, сидеть на уроках, все слушать, там кто-то, допустим, некрасиво себя ведет, я делаю ему замечание, на перемене его приглашаю, говорю, слушай, ты такой классный, давай со мной, давай вместе порядок наводить. Особенно я хочу сказать, из хулигана вообще идеально лидеров делать, вы же знаете, да? То есть, если он активный хулиган, то это 100% Божий помазанник, который лидер, да?
Вот. И настолько интересно вот с этими людьми работать. Слушайте, у нас за месяц 54 ребенка бросили пить и курить, которые ежедневно пили и курили. Ежедневно. И, в общем, формула очень простая. 10 человек пастырь дала. То есть мы сидели днем и ночью, эти формулы от Бога, и я, и она, и молились, и постились, но пастырь там вообще, она с постов не вылазила по этим вещам. Всего 10 человек, мы взяли 10 школ. 10 человек, представляете, как потрясающе. И мы в горячем контакте, 10 человек, находимся с 10 тысячами ежедневно. Но это только Бог может дать такую идею. То есть ты их всех знаешь, ты знаешь их нужды, знаешь проблемы. Дальше Бог говорит, надо серьезнее делать, потому что я, говорит, прагматик. Я не люблю то, что пастырь нам проповедовал, да, на шару там делать, на лидерское все. Он говорит, по каждому ребенку завести учетную карточку. Мы заводим по каждому ребенку. Я говорю, то есть там у нас 10 пунктов идет. Фамилия, имя, отчество, папа, мама, то есть сразу видно, благополучная семья, неблагополучная. Пьют родители, не пьют родители. Сколько лет он пил, какие виды спорта ему нравятся, какие предметы нравятся, что не нравится. И Бог говорит, а теперь мы будем делать другую Украину. То есть ты, говорит, я буду, говорит, через вас делать их христианами, да? А вы выявляете их потенциал. Допустим, там дитё хочет рисовать. Везде платно все, везде все дорого, куда дитё деться. И вот тогда Бог нам показал следующий этап, мы стали подключать студентов. Но тоже у Бога все фантастически. Приходим в институты, никто нас не ждет, никому мы не нужны. В институтах собрали нам аудиторию первый раз 100 человек, говорим, кто хочет помогать в таком-то движении? Лес рук, никто не хочет. Одна девочка потом позвонила. Я к Богу в молитве говорю, Господи, а где же нам набрать единомышленников после? А Бог говорит, ты как всегда пошел, меня не послушал, все наоборот сделал. Говорит, делаешь по-другому, не спрашивай их. А я им, кто хочет, там мотивировал, минут 20, телефон свой сказал, все запишите. Бог говорит, никто не запишет, никто тебе не звонить не будет, детский сад. Слушай меня. Я говорю, что мне делать? Бегом пиши анкету. И там вопросы социальные, 3 вопроса. Нравится ли вам то, нравится ли вам все, хотите ли вы в этом участвовать. И фамилия, имя, отчество, и телефончик. Я раздал эти анкеты, они мне их все сдали. Бог говорит, вот у тебя 100 человек, теперь звони, пока они не станут твоими послами. Так уже, представляете, я мэра того пару раз в глаза видел, да, а мэр уже ходит по всем университетам, общается с бизнесменами и говорит, вы слышали о моем движении? Это я организовал. И мы пришли к проректору там, Черноморского университета, она говорит, я знаю, мне мэр уже все уши про вас прожужжал. И говорит, я с удовольствием дам. И сидим и расписываем. Идите на военную кафедру, идите на то, набирайте студентов. Для чего нам нужны студенты? Бог говорит, я хочу Украину сделать верующей, но и профессиональной, чтобы не было вот этой шары. И поэтому, говорит, с 1 класса берете дитя, выявляете его потенциалы, там физика, компьютер, что ему нравится, пусть будет масса. То есть мы стараемся, уже открыли вот за несколько месяцев 18 клубов. То есть что такое клуб? Это профессиональные, допустим, компьютерщики, студенты 3, 4, 5 курса, которые профессионалы обожают компьютерные науки, компьютерные технологии. И вот дитё в 4 классе, представляете, вот 2-3 таких специалиста начинает дитя натаскивать, выдавая ему все знания, весь опыт, делая это в формате развлечения, в формате клуба. Какое дитё будет подготовлено потом к поступлению в вуз? Представляете? И Бог говорит, мы поднимем профессионалов, мы просто перевернем эту страну. То есть какой уровень технологий будет, да? То есть видите, я-то пошел для чего? Чтобы хотя бы 1000 человек просто покаялись. Такая задача была примитивная. А Бог говорит, нет, это все класс, говорит, но я же не могу, я всегда во всех направлениях работаю. Ну, дальше долго пастор еще рассказывает, если... Значит, я вам хочу сказать, то есть, что у нас получилось? За 3 месяца 2100 человек, это те дети, которые живут уже принципами Царства Божия. Они бросили пить, они бросили курить, они хотят менять Украину, они новый генофонд, они четко говорят, мы творцы истории, мы тут все перевернем в этой стране.
И Бог показывает, что их надо дальше вести. То есть вот они заканчивают лицеи, заканчивают школы. Они подходят к нам и говорят, куда нам устраиваться? Мы того направили в одну воинскую часть, из которой у нас есть христиане, мы его дальше ведем в этом очаковском спецназе, он 3 года будет на контракте. То есть он уже там будет всех каять, он уже там. Другой пришел, я хочу в вуз, мы ему помогли. Третий там, я в школу милиции. И он говорит, ну вы их дальше ведите, вы их туда своих агентов направляете, в эти вузы. Вот у нас там уже порядка 20 человек в институтах учатся, они там начинают менять эти системы. Потом, говорит, они пойдут на предприятие, начнут там все менять, да, и Бог показал, что вот эту всю систему надо запустить, вы должны помогать им, как кадровое агентство, устроиться на работу, и к вам будут звонить и говорить, слушайте, дайте, потому что у вас вот такие ребята, не пьющие, не курящие, не опаздывают, все. В общем, там такое, вы поняли, да, то есть и на работу устраивать, и получать информацию от хозяев, какие фирмы требуются люди, и Бог говорит, что я хочу сделать посольство, такое, ну вот вы знаете, как вот, допустим, никто не видел в иностранной стране, вот вы пересекаетесь там с украинским паспортом границу, как на вас таможенники и пограничники реагируют. На вас еще слава Богу, но когда я свой молдавский достаю, а ну иди сюда. Потому что, ну, принято так, да, что молдаване разъехались, и, в общем, везде проблемы начались, да. Вот у нас в стране, в Молдове, 4,5 миллиона населения страны, из которых 2,5 работают за границей. Ну и натворили везде, да, делов. А Бог говорит, а ты посмотри, когда кто-то достает американский паспорт. Ну все. Там все таможенники, все пограничники. И Бог говорит, я хочу сделать такое посольство, такую качественную структуру, чтобы, говорит, пусть будет основных, вот, допустим, 1000 человек, которые имеют удостоверение посольства Божия. Но, говорит, если только он где-то достал всех, слушай, это член посольства Божия, я хочу его на работу, я хочу его в правительство, я готов взять в любую структуру, это самый дисциплинированный, это самый ответственный, это, говорит, что? Вы представляете, как Бог показывает такую картину, приходят люди устраиваться в крупную компанию, серьезную, да? И собралось там 40 человек, допустим, и один из них раз достает удостоверение посольства, выходит отдел кадров, говорит, извините, ребята, всем вам отказано. Мы даже ваши досье не будем смотреть и резюме. То есть вот насколько высочайший уровень, то, что Бог будет. А остальные говорят, пусть будет 1000, вот таких, говорит, всего лишь, да, с удостоверением. А остальные будут тянуться к этому высокому уровню, к этой высокой рамке. Но, говорит, настоящий посол, вот такой, говорит, прилетел он в Японию, засветил удостоверение посольства больше, говорит, да вы что, это же, говорит, лучше. Все, спасибо, пастор, я закончил. Я бы, но авансил стоя сделал бы. Вот почему я вас просил молиться за Шушкевича, потому что это все сейчас услышат наши враги. Это же не только в одной области мы будем это делать, это в каждой области, в каждом городе. Потом, когда давление пойдут, кому мы пойдем? К своему. А на кого давление будет? Там же. Потому что это прикрытие для таких вещей. Но это такое будущее посольство. Это уже не то, что вы пригласили какую-то визитку, кому-то дали и так далее. Это не то. Это уже стратегическую работу, запланированная, все, система. За 3 месяца 10 000 детей. И 2000 из них уже все, живут по Царству Божьему. И моя просьба, чтобы мы здесь, если у вас сердце болит, за Украину. Это уже новое посольство. Мы уже по-другому будем работать. Они начали вот эту работу, и я хочу, чтобы мы подхватили. Как с вами связаться? Или как лучше сделать? Ты скажи, чтобы тебя нашли, чтобы обучать уже в Киеве начали такое движение. А мы уже с пастором Вагнером разговаривали. То есть очень это не то. Это одно только. А кроме Вагнера еще видите, сколько людей сидит? Ну, давайте я телефон скажу, и будем вместе с удовольствием разговаривать. Но я вам скажу, вот как Бог показал. Он говорит, я никогда своей славы никому не отдам. Ты увидишь только часть. А когда каждый из вас
под одной организацией посольство Божье молодежь, да, вот будет, вот тогда я начну каждому открывать какие-то секреты, и вы соединитесь, вот эти пазлы сложатся, и будет серьезнейшая программа. То, что я тоже кусок. Може би ви школу сделаете, месяц в Агном, здесь в Киеве, или в Центральной церкви, или там, и к вам приедем, посмотрим, как вы это делаете. Кроме этого, у вас бизнес, как вы свой бизнес одерживаете-то? В смысле охраны бизнеса? Да, у вас есть свой бизнес. Это потому что такое впечатление, что это ваша работа, люди думают. Ну, на самом деле, да, уже это работа, потому что я там с утра до вечера в школе. Кто не платит ничего. А да. Бог заботится. Не, но Бог дает мудрость, да. Я молился, говорю, Боже, как мне обеспечить, я уж практически не развиваю охрану. А Бог говорит, ну вот это все твои клиенты. 10 тысяч детей. Я говорю, каким образом? Членские взносы. То есть, да, я молился, говорю, ну жадность такая. Я ж открыто все говорю, 30, 50 рублей, сколько мне брать? 3 рубля, рубль. И вот молился, несколько месяцев ходил. А Бог говорит, 7 рублей с ребенка. Ну что там, пару раз на маршрутке проехать. Ну вот представьте, 1000 детей в школе, вот 7 тысяч, да? А если в 65 школ? Вопросы о финансовом обеспечении. А там бизнес ваш? А бизнес я развиваю, то есть там получается как? Мы присоединили бизнес ко школам, то есть каждый ребенок, который становится членом вот организации, вот как патриоты Отечества, да, и он получает галстук, он получает повязку, он получает удостоверение компании, и с ним заключается, ну с родителями, заключается договор об его безопасности, это и в институтах, и в школах. Класс. То есть любой ребенок в любом возрасте, который, ну там третьеклассник, не дай бог его кто-то бьет, либо девочка с села приехала в институт, устроилась, и там сексуальные домогательства. Она показывает удостоверение, что я под охраной компании «Хлеб». Божья мудрость. Божья мудрость просто. И получается, то есть, я рванул, и я перепугался, то есть, думаю, сейчас я разверну, буду разворачивать то, что Бог даст. Пастор мне все время говорит, давайте, вот это делайте, вот это, пастор Оксана. У вас же до того был бизнес в скольких городах? В 6. В 6 городах Украины уже бизнес развит. Да, и в Киеве мы уже разворачиваем, тоже идет. Но я понял, что благодаря школам и студенчеству оно развернется намного масштабнее, все это дело. Телефоны, может быть. Телефон, запишите. Можно звонить, да? Да, в любое время, конечно. Но лучше утречком до школы и вечером после 9. Потому что я вижу пропущенные, и потом буду звонить вам. В общем так, с 21:00 до 23:00, вот это с удовольствием пообщаюсь. Либо с 7:00 до 8:00, потому что в школе я уже не реагирую на телефоны. 063 812 5808. Еще раз говорю, 063 812 5808. Все, Андрей меня зовут, так что с удовольствием буду сотрудничать. Потрясающе. Дайте аплодисменты Андрею Скальпановичу. Только он ничего еще не рассказал сегодня. Он, наверное, у него мандраж, какое-то смущение, какое-то пастор Санди стоит на сцене с ним. Но в принципе, это еще ничего, то, что вы услышали. Ему надо 4 часа, чтобы только об этом всем рассказать, то, что там творится. Спасибо большое. Да, и как пастор уже говорил по поводу службы знакомств, о том, что на самом деле часто бывают, люди попадают на службы знакомств, которые просто это, кошмар получается. Кошмар, а не семья. Вот, поэтому что мы сделали? Полгода назад, если вы помните, мы говорили, мы сделали сайт, не сайт, а мы сделали интернет-сообщество для неженатых и незамужних людей в посольстве Божьем, где можно будет без границ, стран, каких-то церквей еще, можно будет просто между собой общаться. И вот на сегодняшний день у нас есть сейчас там 300 человек, которые между собой общаются, 300 ребят, девушек, парней, которые просто между собой. Это все бесплатно. Ты что, я даже не знал, что у вас уже столько. Да. 300 человек, это просто бесплатно. Это для того, чтобы они могли между собой познакомиться. И там есть люди из Украины, России, Германии, Чехии. В основном только наши люди. Это только посольство Божье. Да. И это нормально, адекватное. То есть это те, которые не предложат вам раздеться на веб-камеру там, или еще что-то. Это, чтобы вы понимали, это такое на христианских сайтах знакомств, это практикуется. Ты что? Я вам говорю, пастор. Те, кто там побывали, они в курсе. Особенно этим страдают ребята из западного мира, мужчины особенно. Они говорят, если ты меня любишь, если ты хочешь, чтобы я к тебе приехал, покажи мне, извините, но покажи мне там свою грудь. Я потом посмотрю, я приеду, и все будет у нас классно, и все будет хорошо. Потом посмотрю, да? Вот, поэтому мы подумали так, и мне моя жена подсказала, говорит, это проблема. Почему я вам говорю, что в Инвикторе не надо вам туда вообще лезть.
К сожалению, такое есть, это факт. Вот, мы стараемся, я знаю, что мы стараемся всячески избежать этого на этом сайте, но, короче, есть этот сайт, там адекватные люди, то есть мы смотрим, вначале люди жаловались, что очень долго, там рекомендации, но теперь они понимают, что это хорошо. Общаться. Вы не пропускаете туда. Нет, туда не попадет человек без рекомендации пастора. Никак. Именно посольство Божьего. Посольство нереально вообще. То есть рекомендаций нет, у нас 300 человек, но еще где-то человек 250 висят, мы их не активируем, потому что они не дали рекомендации. То есть они есть, но они не могут зайти. Они могут смотреть, но они не могут туда общаться, ни с кем зайти. Почему? Потому что мы хотим защитить наших людей. Если пастор не скажет нам, что это человек адекватный, это человек, я его лично знаю и вручаю за него, мы не пропускаем к нашим девушкам и к нашим братьям. Вы понимаете или нет? Это нужно или нет? Я думаю, что здорово, что у нас такие именно строгие такие. Это для всех возрастов, заметьте, у нас там есть одна женщина и 63 года. И это здорово тоже, они могут себя найти. Еще раз говорю, это не служба знакомств, это интернет-сообщество, где мы можем просто между собой общаться. И потрясающее самое о том, что практическая будет встреча. То есть не просто теория, практическая встреча будет, вы слышали, 19 июня будет «Посольство Божье отдыхает» проект. Кто из вас слышал? Вы не знаете об этом? Посольство Божье отдыхает. Это вообще, все посольство Божье со всего мира собираются в Крыму. Пастор Антон Литвин, они организуют лагерь, где можно будет 10, по-моему, или 12 дней отдыхать. Там будет специальная программа, где будет пастор Сандей, будет пастор Босси, будут общаться. И там будет в рамках этого проекта все неженатые, незамужние, приглашаем вас там будет специальная встреча, где вы сможете лично пообщаться. Уже не через интернет, а лично общаться. Плюс отдых и все остальное такое прочее. Но, опять же, это будет не просто хаотично, а это будет как раз культура посольства Божьего будет формироваться. Мальчики и девочки не будут вместе купаться, а это будет очень прилично, достойно, чинно и благопристойно. Поэтому это будет замечательное время. И там практически вы сможете встретиться. Если у вас есть больше вопросов, поэтому как туда, есть Наталья Конченко. Посмотрите, вот Наталья Конченко в Центральной Церкви, она занимается этим вопросом. Подойдите к ней, она расскажет вам. Вы можете уже сегодня зарегистрироваться. Еще раз повторяю, это бесплатно. Не посольство Божье отдыхает, а сайт. Да, а как куда? Это стол есть какой-нибудь у вас? Или может быть там, где продают, пускай раздают там, где продажа идет? Можно, давайте, она будет здесь сегодня находиться, вы подойдете к ней, она даст вам всю информацию необходимую. А потом надо так сделать, чтобы на столе, где продаются все, чтобы там были каждый день. Хорошо. Все, спасибо. Господь, мы благословляем эти пожертвования, мы молимся, мы благословляем эти заветы, мы просим, чтобы Ты благословил, осветил и утвердил, Господь, во имя Иисуса. Мы также молимся за эти нужды. Мы молимся, Господь, восполни эти все нужды, отвечая и реши все вопросы и проблемы этих людей во имя Иисуса Христа. Прикоснись, Господь, к Твоему народу сегодня. Господь, пускай Твое присутствие, Твоя благодать сопровождает каждого из нас. Человек, у кого передний зуб, но стащается. Господь исцеляет вас во имя Иисуса. Будьте исцелены именем Иисуса Христа. Аминь.